Я объехал практически весь мир, и мне есть чем с вами поделиться. Сегодня я расскажу, какие приложения на смартфоне я использую для того, чтобы путешествие было комфортным и интересным. Давайте начнем с покупки авиабилетов. Любое путешествие начинается с билетов. Особенно, если туда нельзя приехать на машине или на поезде. Билеты нужно обязательно искать на сайтах агрегаторов. То есть, есть три ступени продажи билетов. Билет можно купить напрямую у авиакомпании. Билет можно купить у агентства. Есть ряд агентств, вы их все знаете. Да? Там Anyway, Anyday, One2Trip, Билетикс, Озон. Их развелось очень много. Это второй шаг покупки билетов. И третий шаг — это агрегаторы агентств. То есть это сайты, которые ищут по всем агентствам и находят самые выгодные предложения. Почему я настоятельно рекомендую пользоваться именно агрегаторами агентств? Потому что вы не только находите самые выгодные предложения, но зачастую вам показывают такие билеты, которые вы не найдете просто на сайте авиакомпании. Потому что он ищет там комбинированные, несколько авиакомпаний, комбинированные классы обслуживания, то есть можно бизнес, эконом или еще что-то. В общем, искать удобнее, не нужно ходить по куче сайтов в поисках хорошего предложения, все делается на одном. Ну и не надо этого бояться, потому что сайт-агрегатор непосредственно билеты вам не продает, то есть вы можете совершенно спокойно найти интересующий вас билет на сайте агрегатора, а потом перейти на сайт авиакомпании, там уже купить, если вы боитесь покупать через посредников. Главные агрегаторы — это Aviasales и Momondo. Не буду никого рекламировать, даже не буду говорить свои предпочтения. У меня есть на телефоне приложение и того, и того. Да, есть и тот. Поэтому какой вам удобнее, таким и пользуйтесь. Также есть неплохой агрегатор по поиску билетов у Яндекса. На мой взгляд, у Яндекса самый классный и удобный дизайн. Все просто, нету вот этого большого графического обвеса тяжелого, поэтому все быстро, просто, и мне иногда даже нравится пользоваться Яндексом. Вот, поэтому приложение по поиску билетов обязательно нужно иметь. Что еще у меня в папке авиа находится? Это, у некоторых авиакомпаний есть приложения, но я их все посносил. Одно время я ставил там и приложения Аэрофлота, Люфтганза и других авиакомпаний, которыми я летал. Потом все снес, поскольку толку от них никакого нету. Единственное полезное приложение у EasyJet, если вы EasyJet летаете, потому что через приложение вы можете напрямую распечатать себе посадочный, выбрать место в салоне, что-то доплатить. То есть это приложение такой полноценный менеджер ваших перелетов с помощью, если вы EasyJet летаете, и действительно удобное. Следующее приложение для сбора миль. Вот. Есть классное приложение, вы в него заходите, и там можно сохранять все свои программы лояльности, считать все свои бонусы. В общем, вообще все, что касается бонусов, отдельная тема. Обязательно регистрируйтесь во всех программах лояльности, потому что бонусы, даже если у вас нет каких-то премиальных карт, они всегда вам что-то дают. Например, в некоторых отелях, если вы пользуетесь сетевыми отелями, если вы участник программы лояльности, то часто вам могут проапгрейдить бесплатно номер, вам дадут бесплатный интернет, если он там платный, ну и какие-то такие бонусы они дают. То есть все крупные компании, они поддерживают лояльных клиентов, собирайте эти карты, собирайте номера, ну и должно быть приложение, где вы все данные будете хранить, следить за своими бонусами. Вот этот кошелечек — самое удобное приложение, которое есть для этих целей. И последнее приложение в папке авиа, про которое я хочу сказать, это Priority Pass. Что такое Priority Pass? Сейчас буду их пиарить немножко. Это такая карточка, которая дает вам доступ в бизнес-залы, даже если вы бизнес-классом не летите. Они в последнее время сделали такой невероятный рывок. Они, например, появились практически во всех аэропортах России. Вот мы сейчас, например, ведем здесь Россия. Да? И у нас тут, смотрите, вот Абакан, Анапа, Апатиты, Архангельск. Они договариваются с бизнес-залами, и по этой карточке вы можете проходить в бизнес-залы, даже если вы бизнес-классом не летите. Priority Pass. Доступ в бизнес-залы. Обычно эту карточку выдает вам банк. Узнайте в вашем банке к премиальным картам, там MasterCard, Visa, обычно Priority Pass как бонус дается. Если нет, ее можно купить. Ну, я думаю, справитесь в интернете. Штука очень крутая, если вы летаете экономом и хотите посещать бизнес-залы. Что дальше? Вы купили билет.
Купили билет, теперь нужно забронировать гостиницу. Для бронирования отелей я использую 3 основных приложения. Они у меня в папке путешествия находятся. Это, собственно, Booking, Airbnb и Hotel Tonight. Сейчас расскажу, чем они отличаются, почему именно их я выбрал. Ну, с Booking все понятно. Это один из крупнейших сайтов для бронирования отелей, который существует. Booking мне нравится тем, что у них очень крутая служба поддержки. Я много раз сталкивался с ситуацией, когда ты бронируешь отель, приезжаешь, а там что-то не так. Например, у меня было, когда ты вечером приходишь с бронью, а тебе говорят: вы знаете, у нас нету комнаты и ничего не можем сделать, все. Вашей брони нету, до свидания. Звонишь в Booking, Booking сам тебе ищет другой отель, дороже и компенсирует еще разницу. То есть, к примеру, у меня один раз был забронирован 4-звездочный отель, поскольку рядом не было аналогично, мне забронировали 5-звездочный, еще $50 сверху вернули за неудобство. Оплачивают такси, если ты едешь куда-то. В общем, у них действительно очень крутая служба поддержки, они думают о своих клиентах. Ну, в общем, ребята молодцы. Ну, и я привык у них классный интерфейс, поэтому я бронирую всегда через Booking, хотя, опять же, никому не навязываю, есть много других сайтов по бронированию отеля, а также, как с билетами, есть агрегаторы у всех этих агентств. Airbnb. Я не знаю, стоит ли объяснять, что такое Airbnb, потому что, если вы не знаете, что такое Airbnb, вам нужно запретить путешествовать. Airbnb — это сервис бронирования квартир. То есть не гостиниц, а квартир. Люди сдают посуточно квартиры в разных странах, и вы можете ее забронировать. Если вы едете в Америку, либо в Европу куда-то, в развитые страны, то я настоятельно рекомендую вам брать не гостиницу, а квартиру, потому что, во-первых, это будет дешевле, чем за аналогичный номер в гостинице. Во-вторых, это гораздо больше впечатлений. Что такое сетевой отель? Все сетевые отели в мире, они одинаковые. Если взять какой-нибудь Sheraton, Hilton, там одинаковый дизайн, у всех стандарты, они по этим стандартам все делают, и ты приезжаешь, ничем не отличается. Там Рэдисон в Риге от Рэдисона в Париже не будет отличаться ничем. Поэтому в сетевые отели пусть там селятся командировочные, а мы с вами приезжаем в какую-нибудь, я не знаю, в ту же самую Ригу, либо в тот же самый Париж, в Лондон, в Милан, в Пизу, неважно, и вы хотите классную квартиру, тогда вы идете на Airbnb, вводите, куда вы едете, и мы поедем в Порто. Порто шикарный город, лучший вообще город в Европе, один из лучших. Во-первых, там портвейн, во-вторых, там невероятной красоты виды. И смотрите, да, и мы смотрим здесь квартиру, и посмотрите, какая красота, да, от 5000 рублей за ночь вот такая шикарная квартира, вообще с камином, с печью, с таким фантастическим потолком. Где вы за 5000 рублей найдете такой вот гостиничный номер? Это просто невероятно, очень круто. Поэтому, если хотите получить максимум впечатлений от города, куда бы вы ни поехали, заходите в Airbnb и ищите квартиры. У меня по Европе просто такие потрясающие варианты я находил. Одно наслаждение жить. И вы проживаете жизнь местного жителя. Вы живете в обычном жилом доме, там какие-то соседи, дворик. То есть отличная возможность погрузиться в реальную жизнь того места, куда вы приезжаете. Последнее приложение для бронирования жилья, которое я хочу порекомендовать, Hotel Tonight. Hotel Tonight — это приложение, где нужно бронировать в последний день. Если вы, например, нужна гостиница сегодня, либо завтра, то ребята собирают все самые выгодные приложения. У них цены всегда либо ниже, чем на других сайтах, либо такие же, но практически всегда меньше, особенно если вы бронируете в Штатах. Я не знаю, как у них это получается. Они договариваются с отелем, и если у отеля в последнюю ночь остается свободные номера, они с большим дисконтом их распродают, в том числе через Hotel Tonight. Приложение немножко своеобразное. Тут нельзя искать, например, конкретный отель. Он показывает только то, что есть вокруг вас, или в конкретном городе, и только там он отбирает 10, например, отелей, где самые выгодные предложения. Например, Метрополь за 11 800 сейчас нам предлагает. На сегодня заселиться в Метрополе за 11 800. Давайте посмотрим, сколько это на Букинге. На Букинге будет, скорее всего, либо так же, либо дешевле. По Москве, скорее всего, так же, а вот если бы где-то в Штатах было, то зачастую у Hotel Tonight на 20-30% цены выгоднее, чем на других сайтах. Я, например, в Нью-Йорке всегда через Hotel Tonight бронирую. 11 800, то же самое, да, по Москве он показывает то же самое, потому что в Москве они не очень заморачиваются на большие скидки. Но в Штатах либо в Европе там реально могут быть выгодные предложения, поэтому, ребят, Hotel Tonight, не забывайте. Что еще у меня есть в папке путешествия?
дорогие мои москвичи и гости столицы. Валюты, обмен валют, по-моему, самое удобное приложение с курсами, не знаю, я его первое скачал, оно мне нравится. Все валюты, в том числе даже биткоин, загружайте, куда едете, конвертируйте. Ну, обычный конвертер валют, что объяснять, да. TripAdvisor, сразу говорю, я ненавижу TripAdvisor. TripAdvisor это такая помойка из отзывов, которые оставляют вот такие вот пупс-туристы американские. Знаете, что TripAdvisor это крупнейший сайт, который рейтингует гостиницы, рестораны, там все, что связано с туристической инфраструктурой. И поскольку он самый популярный, это такой массовые отзывы. И зачастую хорошие рейтинги стоят у каких-то совершенно попсовых там мест, куда ни один нормальный человек не пойдет. И в общем, слишком испорчен туристам. Если вы не хотите попасть в какую-нибудь туристическую клоаку, то TripAdvisor лучше не пользоваться. Так зачем он мне, спросите вы? Зачем я вообще его себе поставил и рекламирую его вам? TripAdvisor нужен тогда, когда вы приезжаете в какую-нибудь совсем дремучую жопу, где больше ни один другой сервис вам не показывает ни отели, ни еду. Плюс как раз TripAdvisor в том, что он огромный, что там каждая вообще забегаловка, каждая палатка с шаурмой, она отрейтингована и с отзывами совсем по всему миру, поэтому в какой бы глуши вы ни оказались, TripAdvisor всегда покажет, где есть какой-нибудь ресторан либо кафе. Поэтому если нету другой возможности, а мы сейчас чуть позже поговорим, как лучше всего искать рестораны, кафе и гостиницы, то нужно использовать TripAdvisor. Это такая вот экстренная помощь, если вам необходимо найти еду или ночлег. Поговорим про Tripit. Tripit это лучший вообще в мире органайзер ваших путешествий, чтобы все ваши перелеты, гостиницы и все остальное было в одном месте. И мы используем, я использую Tripit. Как это выглядит? Вот сейчас я еду, например, в Новую Зеландию, у меня здесь уже занесены, видите, перелеты. То есть сейчас я вот сегодня из Шереметьево я лечу в Гуанчжоу, он мне показывает, какой терминал, какой гейт, я уже знаю, да, сколько будет, вот, номер моего бронирования. Он через 3 часа 36 минут он отправляется, вся информация о моем перелете. Здесь же у нас карта Шереметьево, какие лаунжи есть, куда мне там что идти. Можно проложить маршрут, здесь можно добавить пассажиров, можно делать совместные поездки, если вы там едете в большой компании, у всех она будет. Информация про самолет, да, то есть я знаю, что это уже будет вот Аэробус 330-300. Здесь же можно посмотреть карту мест, выбрать себе лучшие места, и когда вы подходите на стойку, вы можете говорить, а нет ли у вас места в 10-м ряду, девушка? В общем, классное приложение, которое позволяет заниматься, организовывать все ваши поездки. Так, что еще в путешествиях может быть полезно? Полезно может быть, собственно, сервисы такси. Про сервис такси рассказывать не буду, сами все знаете. 3 основные по Москве это Uber, Get и Яндекс. Я по Москве предпочитаю пользоваться Get'ом, потому что в отличие от других, там нет необходимости вбивать свой адрес, куда вы едете, последний. Что еще есть интересного? Shark Taxi это по Крыму, поскольку в Крыму не работают международные компании, поэтому там есть своя служба такси со смартфона, Shark Taxi. Вилли это машины бизнес представительского класса. Манфред это, если вы хотите, на Майбахе. Специальное приложение по Майбахам. Максим работает практически во всех городах России, особенно там, где не работают крупные игроки, типа Get и Яндекса. Там работает Максим, поэтому если ездите по России, по регионам, тоже качайте. Лифт это в Штатах очень круто. Оно тоже в разных странах работает, но вот в Штатах, в России нет, это лучше, чем Uber. Мне лифт больше нравится, я в Америке, в Нью-Йорке только лифтом пользуюсь, выгоднее, чем Uber и круче водителей. Быстро дальше рассказываю вам про карты Maps.me. Maps.me это, ребята, это номер один. Номер один это приложение, которое у вас должно быть, даже если у вас никаких других приложений на смартфоне нет. Это офлайн карты. Что такое офлайн карты? Думаю, объяснять не надо. В путешествии без карты вообще никуда. А это лучшие офлайн карты, которые существуют. Во-первых, они есть по всему миру, они невероятно подробны, они их обновляют там чуть ли не каждую неделю, а то и чаще, и зачастую эти карты подробнее, чем Google или Яндекс. То есть, по Москве там это не так, да, но, вот видите, по Москве показан каждый шлагбаум, там все проходы, проезды, номера домов, где что там располагается, показаны там подземные переходы там в метро, где какие выходы. Вот вы смотрите, даже вот видите, мусорные баки показаны. Мусорные баки, шлагбаумы, въезды во двор, вообще все, спортивные площадки, фонарные столбы, лавочки,
Вот, паркомат, там, пункты велопроката, вообще супер подробные, супер удобные, строят маршруты, можно бронировать через них гостиницы, рестораны, информация там о всем. В общем, лучшие реально оффлайн карты, просто незаменимая штука. Ну и помимо прочего, я на Maps.me отмечаю места, где я был. Вот эти красные точки, это города либо страны, которые я посещал. Вот так вот я все это дело отмечаю, вот, например, по западному побережью США, видите, вот все точечки, куда я заезжал. Ну, здесь, конечно, показана только малая часть того, где я был, но вот так вот выглядит моя карта путешествий. В общем, удобно пользоваться, и практически всегда в путешествиях вместо Гугла я использую Maps.me, особенно. Да и по Москве они очень круто прокладывают пешеходные маршруты. Если ходите пешком, то Maps.me незаменим. Так что рекомендую, ребят, Maps.me качаем обязательно. Папка «Еда». Ну, помимо доставки еды, которой можно пользоваться, интересное приложение Yelp. В России не работает, но это не значит, что у вас не должно его быть. Это приложение должно быть обязательно, потому что Yelp — это самое крутое приложение по поиску еды в Штатах и Европе. Лучшие рейтинги, в отличие от TripAdvisor, в Yelp сидят продвинутые ребята, хипстеры, модные, которые понимают, что такое хороший кофе, что такое хороший ресторан. Поэтому, если вы хотите найти классное заведение, ищите его в Yelp. Все свои лучшие рестораны, которые я находил их через Yelp. Если там стоит 5 звезд или там 4,5, это будет действительно крутое заведение. Все лучшие кофейни я нахожу через Yelp. Поэтому единственная их проблема, у них очень мало заведений. Процентов 20 того, что есть в TripAdvisor, но эти заведения крутые. Поэтому в Штатах и в Европе, и в Японии, ну, в тех странах, где Yelp работает, Yelp пользуемся обязательно. Ну и помимо еды можно найти там, например, сервис по ремонту айфона, если у вас сломался телефон, салон красоты, там, бары, магазины, супермаркеты, все что угодно. Крутое приложение, очень правильная альтернатива TripAdvisor. Качаем, к сожалению, не везде работает. Жду не дождусь, когда ребята придут в Россию. Дальше. Музыка, что взять с собой в путешествие, обязательно музыку. Про аудиокниги это Storytel или Слушай. Слушай мне не очень нравится, потому что они глючат, а Storytel вообще крутая тема. Но про это тоже будет отдельная история. И радио Арзамас просто хочу отдельно порекомендовать, если вы любите интересные лекции про культуру, историю, науку. В общем, у них охеренные подкасты. Я думаю, Арзамас все знают. Ну, помимо сайта есть фантастический канал на Ютубе, ссылка будет в описании, тоже на них подпишитесь. Ну и самые крутые лекции, подкасты у Арзамаса, поэтому в дорогу берем с собой Арзамас, слушаем и становимся умными. Есть у меня два приложения с VPN, это Hotspot VPN и Ivacy. Hotspot мне нравится больше, нужно для Китая, собирайтесь в Китай. Как вы знаете, в Китае все ваши любимые социальные сети заблокированы, поэтому ставим себе какой-нибудь VPN и едем с ним смело в Китай. И обманываем цензуру, смотрим бложики, твиттер и все, что китайский firewall заблокировал. Вот. DreamSim классная тема, опять же, для тех, кто путешествует. Это сим-карта с виртуальным номером, на мой взгляд, с самыми выгодными тарифами на интернет в роуминге, которые только есть. Что самое фантастическое, они зачастую это будет выгоднее, чем покупать местную сим-карту. Я такого вообще никогда не видел. То есть во многих странах там цена 1 евроцент за мегабайт. То есть 10 евро за гигабайт. Что, ну, действительно круто. Редко, ну, в некоторых странах даже не купишь местную сим-карту с такими тарифами, особенно где интернет дорогой. Хорошее приложение, чтобы каждый раз не покупать симки, особенно если вы путешествуете по разным странам быстро, поэтому я использую DreamSim. В папке соцсети у меня есть одно приложение, на которое стоит обратить внимание. Это Foursquare. Foursquare раньше было нужно для того, чтобы чекиниться, а потом они разделились. А сейчас Foursquare это действительно классное приложение для того, чтобы искать, где поесть или там чем-нибудь заняться. Но я ищу через него еду, и так же как Yelp, например, по России Foursquare очень круто показывает хорошие места. Если хотите найти классный кофе, где хороший ужин-обед, используйте Foursquare после Yelp, и только в экстренных случаях смотрите TripAdvisor. Поэтому запомните, первый Yelp, потом Foursquare, Foursquare везде работает, и только потом уже TripAdvisor. Вот. А в Foursquare, опять же, сидят прогрессивные ребята, они вот этот массовый пупс-турист, который засирает рейтинги. Так что у Foursquare классная
хоп, смотрим, где у нас тут ланч с фоточками, с рейтингами. Ну и довольно рейтинги объективные, на мой взгляд. Ну, последнее приложение, давайте, которое я вам посоветую, это Steps. Steps, объяснять, думаю, не надо, что такое. Это приложение, которое считает шаги, сколько вы прошли. Вот. В путешествии нужно ходить пешком, это полезно для здоровья, поэтому Steps, на мой взгляд, одно из таких лучших приложений, которое позволяет вам считать ваши шаги. Это был краткий обзор приложений, которые я использую для путешествий. Я надеюсь, вы понимаете, что это приложение, которое действительно я использую, а не какая-то гнусная реклама. Если кто-то думает, что я здесь вам впихиваю рекламу, можете сразу отписываться от моего канала. У нас здесь только все честно, у нас зрителей не обманывают. И если я когда-либо размещаю рекламу, я обязательно на эту рекламу, как рекламу, подписываю. Поэтому это исключительно мои рекомендации. Если у вас есть какие-то приложения, и вы считаете, что они лучше, пишите в комментах. Я изучу все комменты и, возможно, обновлю свой список приложений для путешествий. Также не забывайте, друзья, ставить лайк. Лайк — это невероятно важно, потому что если это видео наберет 10 тысяч лайков, что по меркам YouTube вообще смешно. Что такое 10 тысяч лайков? Фигня. 10 тысяч лайков видео набирает, и я сделаю обзор всех остальных приложений, расскажу, что для чего я использую. Там есть много всего интересного. Поэтому, если вам интересно посмотреть, что у меня в телефоне, ставьте лайк. 10 тысяч лайков будет следующий выпуск про приложение. Не забывайте подписываться на канал и ставить колокольчик. Те, кто поставит колокольчик, смогут первыми посмотреть новые видосики. Они выходят каждый день, за редким исключением. Все, всем пока, путешествуйте, да, слушайте мои советы, лайк, подписка, все остальное. Да, пока-пока.